Я услышала, они начали кричать этот Сережа кричит и говорит помогите, помогите, побежали, позвали скорую, скорая приехала, и это врачи подавали ему колы, и всех поодиночку сразу отправили в селидова быстро, а потом это третьего и четвертого, самый последний нет, залез не пускал врач туда, потому что там газы было много. Залез в этот солдат, обвязали его в рот шлангу поливальную и нос за, за этот прищепкой. Жители населенного пункта Первомайское самостоятельно решили прочистить канализационный люк. Спустившись вниз, все четверо гражданина были отравлены токсичными газами. Увидевши это, командир батальона позывной дельта со своим личным составом провели ряд работы по эвакуации данных гражданин Украины. Это спасали, это просто... меня все так перед глазами, прям... Я... если не они, даже Я вот в реанимации мы вчера были, наши мужья еще были. Нашим мужьям было вот хуже. его Двое. Да, ему он больше всех, Но мой муж, поглотил. И, и сами да реаниматоры достали, сказали, если бы ваши эти оперативно не сработали и не привезли, как они скорую за скорой знали, то да, им, да, они, да, они да, уже, мы да, вчера да, четыре да, гроба да, у нас да, было. Да, Одежда, да, были. Они, это было. чудо просто. Чудо. чудо. Они сделали чудо, эти солдаты, вот эти все наши.